Всем привет, с вами снова Дмитрий, и в этом видео мы поговорим на такую тему, как создание, точнее текстурирование с помощью черно-белой маски. Это очень важная тема на самом деле, особенно для тех, кто занимается экстерьерами, хочет дерево какое-нибудь сделать. Вот. Как понимаете, у дерева очень много листочков, и вот начинают каждый листочек делать из полигончиков, и каждый листочек там, пусть даже из 5 полигонов состоит, но их много. Нужно оптимизировать. Вот. И в большинстве случаев достаточно всего лишь одного полигона. Главное правильно выполнить текстурирование. Разберем это на примере одного единственного листочка. Давайте начнем. Создадим плоскость. Вот она у нас и будет листочком. И переходим в материалы. Создаем новый материал. Ну, собственно, не важно какой, мы даже можем это выкинуть. Давайте обычный сделаем, чтобы портянки этой не было длинной. Возьмем обычный диффьюз, соединим. Добавим стандартную цепочку. Это я нажал Ctrl-T. И появилось 3 вот этих вот нода. Такое возможно только если у вас установлен аддон Wrangler. Если он не установлен, тогда, соответственно, ищите их здесь. Ну, это лишнее. Мы, так сказать, немножко оптимизируем. И давайте сюда накинем текстурку. Вот, допустим, вот такой вот листочек. Как вы видите, он у меня на белом фоне. Но это абсолютно не важно, на каком он будет фоне. То есть мы будем использовать маску. Маска будет черно-белая. То есть фактически этот листочек будет вырезан с помощью вот этой маски. Именно черно-белой маски. Можете вообще не текстуру убрать, любую, хоть вот эту возьмите или эту текстуру и вырезайте. То есть вы получите, ну, как бы искомый листочек вот такого вида. Ладно, сейчас поймете, о чем речь идет. Давайте из камеры как-то это все сделаем. Посмотрим, что у нас получилось. Вот что у нас сейчас есть. Давайте его чуть-чуть растянем. Вот, грубо говоря, листочек. Тень падает. Здесь у нас белое, то есть это квадрат. Такого не должно быть. И вот сейчас как раз мы это дело вырежем. Все очень просто. Добавляем шейдер Transparent и шейдер Mix. Пока у нас ничего нет. Давайте возьмем вот эти 2 штуки. Shift-D, сдублируем их. И подсоединим фактор. Покомпактнее сделаем. Вот, это микс шейдер. И в фактор мы как раз маску будем закидывать. Здесь, конечно, нужно поменять. Хотя вон она, видите, уже сработала. На самом деле. Но сработала не так, как нам надо. Берем черно-белую маску и смотрим. Видите, у нас вырезалось с точностью до наоборот. Никаких проблем. Берем вот здесь в миксе и перекидываем. Все. Как видите, наш листочек готов. Он отбрасывает правильную тень. И здесь всего лишь 1 полигон. Если вы хотите там рельефа, бампа добавлять, бога ради, добавляйте. То есть вы можете вместо этого использовать стандартный шейдер. Где он у нас там?
вот этот. И уже здесь, соответственно, играться там, как вам будет угодно. Ну, давайте закинем сюда. Просто поменяем их. Ну и все, здесь можете дальше играться с настройками. Собственно говоря, вот такая вот тема. Кроме листочков, конечно, такой способ подходит для множества вообще манипуляций с текстурами. Вплоть до того, что ну, таким же образом можно сделать, допустим, вырезать на ткани что-то и так далее и тому подобное. То есть основной принцип здесь это вот этот шейдер Transparent. И микс, и маска, соответственно. То есть можете вырезать, делать очень низкополигональные модели, буквально из плоскости, каких-то сложных форм. Ну а представьте себе кленовый лист. Сколько у вас там полигонов будет? А на самом деле достаточно одного полигона. Но если вы хотите его немножечко там согнуть, ну добавьте там еще среднюю линию, да, согните немножко. Ну это уже при желании. Вот. Ну а так, в общем-то, вот что я хотел показать в этом уроке. Не забывайте подписываться на канал, ставьте лайки, если видео нравится, и вступайте в группу Blender Style. Группа ВК, она открытая. Хвастайтесь своими результатами в ней, задавайте вопросы и так далее. Всего доброго, до новых встреч!